Очередная интересная катсцена нового обновления. Перед вами изображен череп, явно означающий, что наш святой Валентин чуть-чуть злой, да? Он чуть злой. Он принес нам 4 розы, потому что вот здесь, видите, краешек еще торчит. А 4 розы что? Правильно, на похороны, потому что четное число только на похороны. Вот. Там стоит горшочек, это не горшочек, это ваза праха, судя по всему, нашего, потому что лично у меня жестко подгорает жопа, когда зависают эти гребаные касцены, я не могу посмотреть, что вообще происходит здесь.